на табло. При выходе из самолета не забывайте свои личные вещи. Проверьте карманы кресел перед вами. Пассажиров салона класса «Бизнес» мы пригласим к выходу в первую очередь. Дамы и господа, наша авиакомпания призывает вас пройти вакцинацию от новой коронавирусной инфекции. Только массовая вакцинация поможет сформировать коллективный иммунитет и защитить нас всех от распространения опасного вируса. Берегите себя и ваших близких. Надеемся, что сегодняшний полет вам понравился. Желаем вам новых интересных путешествий с Аэрофлотом. До свидания. Ladies and gentlemen, aircraft has landed at the airport of Dalaman. Residents of Dalaman have ordered the temperature plus 35 degrees Celsius. The local time is 2:18 p.m. Please remain in your seat with your seatbelt fastened until the seatbelt sign is off. When leaving the aircraft, ensure the equipment belongings with you. Check the seat pocket in front of you. All passengers seated in the business class cabin will be invited to exit the aircraft first. We hope you enjoyed your flight and look forward to seeing you again. Goodbye.
Parking position. Бортовые камеры, детали перевода дверей, двери, внизу.